Хорошо. Я тогда перейду уже непосредственно к инструменту. Я уверен, что когда мы начнем показывать вам работу с инструментом, вопрос у вас появится. Вы обнаружите, что по внешнему виду этот инструмент, как Влад уже вчера говорил, это то, чему мы уделяли большое внимание, это то, чтобы у нас было сходство, или, по крайней мере, преемственность интерфейсов, чтобы людям, пользователям было знакомо. Поэтому если вы откроете интерфейс, то вы увидите там, что многое вы раньше видели. Мне нужно будет создать отчет. Здесь в этом поле это submission year, это год подачи, то есть мне нужно будет указать, в какой год я подаю данный отчет в секретариат. И я выберу 24 год, потому что мы все хотим в 24 году, да, сдать отчеты. И потом я хочу выбрать, будет ли эта версия по умолчанию или нет. Что это означает? Если версия по умолчанию, это вы если назначите эту файл версии по умолчанию, она будет использоваться версии для всех прочих пользователей, если у вас несколько пользователей работает над одним документом. Далее у меня система дает возможность выбрать, буду применять я положение гибкости или нет. И выбор положения гибкости – это факультативен, то есть я могу быть развивающейся стороной, но при этом отказаться от выбора положений гибкости. И можем, например, положение 85, в параграфе 85 привести и указать наше объяснение того, почему было использовано обозначение fix для расчетного значения по выбросам парниковых газов. И все это будет перенесено в отчетной таблице. И если вы если я, например, в зависимости от того выбора, который я сделаю, да, последующие диалоговые окна могут стать неактивными, но они будут отражать тот выбор, который я сделал. То же самое вот здесь это у нас прогнозы, а здесь, по сути, если вот мы выберем вот это меню, оно позволит нам использовать положение гибкости почти по всему отчету. И здесь 5 шагов, вы берете информацию, которая вам необходима, и выстраиваете свою версию. И вот и зеленая, и что у вас там есть информация, а вот желтый еще надо, потом я нажимаю, перехожу к следующему. Да, зеленая это за то, что заполнено, а синяя это еще не закончено. И вот зеленая уже она заполнена, выполнена. И затем вы должны определить годы, по которым вы отчитываетесь по выбросам, и политика, и меры, как предпринимаются, по каким годам. Говорите «да», когда вы отчитываетесь о расчетном воздействии, вы указываете, и также MPG, это по годам, которые фактически и ожидаемые, даете определение. Большинство людей понимают достигнутые годы в прошлом, ожидаемые года в будущем, и вы можете сами интерпретировать это. И пока мы определяем то, что достигнем, прогнозируем в будущем году, что мы прогнозируем. И здесь мы покажем, например, который стоит ближе всего. И здесь ожидаем про прошлое или будущее вы сами определяете. Например, до 2030 год, это то, что соотносится с ОНО, потом говорю следующее. И здесь информация о кадастре парниковых газов, инвентаризация. Это вопрос, какой кадастр вы используете для того, чтобы поместить эту версию. И здесь выбираю это, затем вы видите перечень, и я здесь выбираю, например, этот сейчас, и в инструменте DHT, инструмент вы показываете, можем мы использовать то, что имеется. И и вы используете GHT, у вас это показано на списке. Это то, что глобальный анализ, да, GHT. И здесь также получаете информацию за последний год. И я думаю, что мой последний год, это получается 2022. Я вручную вбиваю. И инвентаризация еще не готова, а вы даете ту дату, когда готова. А когда будет готова, вы потом вернетесь к этому году и опять его вобьете. 22 год. Затем необходимая информация по
моему АНУФ и моим целям, и также год реализации АНУФа, это вот то, что касается самого ОНУФа, это 21 до 2030 года. Вот, и вот и я хочу знать, это первый вот АНУФ или нет, потому что по МПГ здесь вот мы тут знаем, что это первое вот УПР, да, МПГ. Мы говорим, да, вот, а то, что здесь посмотрим в конце АНУФа и достигаем ли поставленной цели. И, например, вот информация есть у меня 2030 года здесь, но в настоящий момент у нас нет, но мы об этом не должны пока беспокоиться. Но когда время придет, мы скажем, да, это позволит нам также определить новые направления, которые мы обсуждаем, и будут вашей целевой задачей. И это вот то, что мы хотим включить эту вот на ваше пожелание, эту таблицу, да, вот и многие люди говорят «да», и затем есть информация, проверить, мы не пропустили какую-либо информацию. Да, и здесь вот я хочу показать вам валидацию данных, и здесь я, видите, написал не 2030 год, а показывает ошибку, что я впечатал, опечатка, да, и вот здесь смотрим здесь, а также здесь какой год у меня, вот, и это позволяет мне, если необходимо, исправить. И я говорю следующее после того, как все сделал. Затем у меня прогнозы вот, и дополнительные меры, какие необходимы. И вот вопросы по проектированию прогноза. Мне только дает 2040. Да, я, например, могу взять и другие года. И вот то, что между годом кадастра и вот этими цифрами, которые вы дали для развитых вот сторон берут только вот эти две, но потом я возвращаюсь и это включаю. И также здесь по 95-му параграфу мы говорим о положении гибкости. И для меня, вот я 2030 для меня приемлем, я его выбираю. Это показывает, что говорит наш прогноз, вот наша гибкость, о чем говорит. Да, и вот затем, если есть какие-то вопросы, да, я вот смотрю, и потом получаю ответы и ввожу данные. И если я вижу, вот, ну, многие знакомы, вот даже с инструментом кадастра парникового газа, у меня есть хорошие новости. Это то, что когда вы расширяете, это не так много, вот, и не так много информации ежегодно надо нам докладывать, как в качестве инструмента кадастра. И я покажу вам, что вот три основные направления очень важно, потому что выбросы парниковых газов, мы сейчас не должны они сильно беспокоиться. Да, вот давайте не будем смотреть на прогноз. И первое, и как напоминание, вот немножко напомним то, что вот вчера мы делали, и здесь вот у меня здесь таблицы для разных инструментов. Вот для данных частей нашего инструмента здесь таблицы для отчетности, я позже покажу. И если я вот хочу управлять различными версиями, то я могу сюда войти. И также, когда у нас есть контроль качества, вот, хотя он не функционирует, здесь тоже можно выбирать контроль качества. И информация о своих пользователях, также о моем пользователе могу получить. Да, здесь вы можете переключаться с разных инструментов. Это вот версия, номер моей версии. И как на шип, вот я, например, XYZ, это сторона, а вы свою сторону здесь вот включаете. Также ANOF, это инструменты прогресса, отслеживаем прогресс, отчетность. Вот 24 год начинаем. И затем мы все время, когда обновляем версию, мы должны указывать статус, я только начал. И также информация здесь дается, то, что синхронизировать данные, я онлайн. Да. Вот, вы не в онлайн, потому что когда у нас Zoom-встреча, я не могу входить онлайн. Так что вот я сейчас нахожусь не в онлайн. Вопрос у вас, да, или что?
Да, ну вы можете онлайн войти, да, у вас, ну, может быть, когда мы будем вот упражнение выполнять, я посмотрю там, как получится у нас, да, чтобы онлайн вошли. И мы передвигаемся сюда. Вот у нас есть древо навигации. Вот, и мы выбираем вот наше древо навигации и смотрю, вот что можем вводить, и какие данные. Я смотрю на свой прогноз, проекцию. И здесь года, которые установил у себя тут 24-30 годы, и информация, которая необходима для заполнения исторические годы. Опять, если у нас есть прилагаемые кадастры, то кадастр тоже вот и прилагаю. Но сейчас я пока вручную печатаю и как инструменты GHD. И вот также белые ячейки я ввожу информацию, серые ничего не делаем, а зеленые этот, который, где проводятся расчеты, вычисления. Да. Вот вы вводите сюда, впечатываете данные. И вот, например, например, если не цифры я печатаю, то там мы видим, что красные точки, они говорят, что проблемы, и поэтому надо числа вводить, и поэтому, ну, если я нажму на кнопку, то мне говорит, что ожидает, что эта клетка, ячейка ожидает от нас, да, и поэтому, если у вас есть точки, то тогда не надо их сохранять. Да, вы здесь должны числа ставить. Но вы можете, например, вот эти ключи, помните, у нас аббревиатурные были, да, они вот особые, потому что здесь у нас, когда гибкость, мы будем использовать их, эти ключи. Здесь вы видите общее, это дает вам. Я вот смотрю свой прогноз выбросов по газу, и вот мы видим здесь общее внизу. Это вот общее идет в таблице отчетности, но по хорошим причинам вы можете адаптировать свои цифры к общему, и вы можете, если необходимо, внести изменения. Я пишу общее, и вот показывается что коричневое, что мне надо будет изменить и ввести данные сюда. Я не предполагал, что так произойдет. Опять это функциональность. Я показываю вам, как это делается. И вы можете взять общее и выбрать эти цифры, которые вы считаете необходимыми при подаче. Еще есть какие-то вещи, которые можно сделать, например, это сектор или газ, например, сектор в MPG, вот, и необходимо создать новый сектор. Я могу добавить и показать новые сектора здесь. Увидите, что эти цифры будут включены как общие. Но это хорошая причина, почему вот эти общие будут показаны, они выкрашиваются в красное, потому что вы можете включить что-то, что важно для вашей страны, например, производство нефти и газа. Это, например, для вашей экономики очень важно, и вы можете отдельно выделить воздействие и вот энергетику, и у вас есть гибкость показать отдельно, чтобы лидеры могли понять, что происходит в этом секторе. В секторе энергетики, например, нет изменений в секторе энергетики, потому что вы что-то делаете другое, потому что вот что-то просто происходит в одном секторе, и поэтому дополнительные секторы можете добавить, вот, если они не включены в другие вот, вопросы, и тогда у вас будет общее учтено. А сейчас я покажу, как экспортировать в Excel. Это экспорт. Мы здесь сохраним и затем откроем. Хорошо. Это как вы видели в другом инструменте. Вот выглядит так, как мы вводим данные, вводим информацию, такие же правила применяются. Это вводите данные белого цвета ячейки.
чтобы позволить это все сделать. Затем я сохраняю. Да, и затем я возвращаюсь. И парниковые газы могу импортировать. И здесь показывают предыдущие условия. Это показывает мне, позволяет мне посмотреть на данные, откуда они пришли. Да, и здесь даю команду сохранить, а потом данные будут записаны здесь. И если будет cancel команда, то тогда мы можем внести изменения, модифицировать. И вы увидите, это один из путей работать с Excel. Вот, особенно когда мы говорим по прогнозам, то очень много программное обеспечение по прогнозу не записано в Excel, и вы можете перемещать данные оттуда. И это для этого это очень просто, и я могу сделать по-другому. Скажем, это мое программное обеспечение по прогнозам, и я вот беру Excel, копирую просто, затем я перехожу сюда, и здесь я уже paste делаю, прикладываю, и тогда вот весь диапазон у меня прикрепляется, и чтобы у меня было достаточно пространства, вот если я копирую больше, но было и пространство для этого. И это очень хорошая функциональность. И я думаю, что все программные обеспечения могут использовать эти инструменты, и не надо будет заниматься экспортом Excel-файлов. Это что касается прогнозов. И что я еще хочу сказать? Это программное обеспечение по кадастру. И программное обеспечение не будет создавать прогноз для вас. Это для отчетности цифры, это модели, которые генерируются, и вы берете результаты, и затем в отчетность вы используете для отчета. И это только инструмент программного обеспечения для отчетности. И также это просто как Excel, но прогнозы должны идти от вас, а не от этого инструмента. И есть ли вопросы по этой секции перед тем, как я перейду к другой части? Хорошо. Сейчас я перехожу к другому разделу. Это политика по смягчению, политика и меры по смягчению. И это работает немножко по-другому, чем предыдущее. А для каждой новой политики, которую хочу создавать, например, я здесь показываю знак плюс. Она несколько секунд. Здесь просто сейчас она завершает. Я думаю, внизу тут. И я здесь создаю. Вот мы говорим о политике смягчения, митигации. PV. Добавляю. И показано сразу, как мы, политика по смягчению. Вот в моем древе навигации появляется. Энергоэффективность. И так далее, и так далее. И сейчас я перехожу к каждой политике. И здесь, и вот помните, во время презентации я говорила, что аналогичная ситуация, она требует, чтобы была создана таблица.
И вот описание. Цели программы, задачи, виды инструментов. И здесь вы можете выбрать регуляторные, вот, финансовые, экономические индикаторы. И затем это то, что вы добавили имена клиентов, потому что вот MPG это позволяет, и также и другие есть для MPG. И да, это вот клиенты, я убираю, и вот потом добавляю один финансовый, добавляю, автоматически выбирается и применяю. Затем информация здесь выпадает. И также здесь будет множественный, можно сделать отбор, потому что программа, она вот рассматривает множество аспектов, статус, и статус может быть один из этих трех, и вот может быть один, и, например, запланированное и реализовано. Это касается MPG, это УПР, требования УПР к инструментам. Это те сектора, на которые оказано воздействие, выбираем их, и вот газы, и вы можете включить сюда также газы, группа газов, и Вы можете брать год сначала, реализующий орган. Этот список начнется пустым для вас, а потом вы можете туда добавлять ваши органы, например, Министерство энергетики или Министерство охраны окружающей среды. И задав эти данные, вам не нужно будет все это повторять, повторно вводить каждый раз. И что еще более важно, это то, что вот один раз введя название субъекта, оно будет в таком же неизменном виде повторяться из раза в раз. То есть у вас не будет разнобоя написания. И вы можете указать в ваших прогнозах, да, это прогноз с учетом принимаемых мер или без учета принимаемых мер. А у некоторых стран есть еще и свои внутренние индикаторы, например, с помощью которых они отслеживают, например, если это сектор энергетики. Но, в принципе, вам это использовать не обязательно, но здесь это функциональная возможность предусмотрена для тех стран, которые используют свои внутренние индикаторы, в отчете это не покажется. И поскольку я уже выбрал функциональную возможность FX, здесь можно здесь не появляется активного водотакта. То есть описание целей, оно, как правило, будет больше. Ну, просто описание, оно должно быть таким наглядным, описание ваших мер. Ну, я уверен, что ваш опыт составления буров подготовил вас к тому, как составлять описание действий. Следующая функциональная возможность, которую я хотел продемонстрировать вам здесь, это здесь, если я щелкну здесь, у меня вот здесь есть 3 вкладки внизу, и эти вкладки позволяют мне, особенно вкладка Comments and Custom Footnotes, то есть комментарии или специальные комментарии. То есть если у вас где-то что-то нет достаточно объективного объяснения, если вы считаете, что у вас объяснение, которое вы приложили, оно недостаточно, то вы можете добавить дополнительные комментарии или специальные сноски. Например, частично реализовано в 2018 году, частично реализовано в 2020 году. То есть если имеющиеся стандартные инструменты не позволяют вам в полной или в точной степени описать то, что было предпринято, то вы всегда можете добавить вот здесь вот кастомные сноски или кастомизированные сноски или кастомизированные комментарии. И здесь следует исходить из того принципа, который вам и так уже знаком, это то, что чем лучше и чем подробнее вы рассказываете о том, что делаете, тем лучше и полезнее это будет для всех. Кроме того, так, видимо, придется нажать консоль, да, чтобы пройти дальше. Хорошо. И здесь есть две еще вкладки. Это
комментарий страны и комментарий пользователя. То есть это вот для себя, свои служебные комментарии можете оставить. То есть если что-то нужно потом перепроверить, да, или для себя, или для сведения своих коллег, скажем, через месяц, вы можете здесь себе комментарий оставить. Да. А если у вас несколько пользователей, есть party comments — это комментарии, которые адресованы всем пользователям, представляющим вашу страну. То есть вы добавите здесь комментарии, все пользователи с вашей страны прочитают, в ваш отчет они не будут входить. И здесь вы видите зеленый цвет в этой вкладке, зеленый цвет в верхнем правом углу говорит о том, что у нас в этой ячейке есть значение, как в Excel. То есть щелкнув по вот этой пиктограмме, по зеленому верхнему уголку, вы можем видеть то значение, то комментарий, который добавлен в эту ячейку. Кроме того, есть у нас и вкладка для документации. И сюда можно добавить любую информацию, которую вы считаете уместным, чтобы она была показана внизу вашей таблицы. То есть все, что вы считаете уместным приложить, вы можете сюда добавить. И здесь мы внизу добавляем важный комментарий, да. Всю информацию, которую вы будете добавлять в этой вкладке Documentation Box, она войдет в состав вашего отчета. А вот комментарии Party Comments и User Comments, они не будут отражены в вашем отчете. А то, что у вас указано в Custom Footnotes, оно войдет в состав вашего отчета. То есть мы постараемся максимально прозрачно вам показать, что войдет, что не войдет, что будет отражаться, что не будет отражаться в вашем отчете. Есть ли у вас какие-нибудь вопросы по разделу политики и меры, Policies and Measures? Какие-нибудь вопросы? У вас есть что-нибудь, вам, может быть, непонятно? Хорошо, отсутствие вопросов. Тогда я познакомлю вас с разделом Structured Summary, структурированные тезисы по ОНУ. Да, и, коллеги, пожалуйста, завтра у вас будет возможность самостоятельно дополнить эти разделы, и у вас как раз появятся, уверен, дополнительные вопросы, которые сможете тогда задать. Вот у нас раздел Structured Summary, на структурированный тезис. И я давайте сразу перейду в целевые показатели и индикаторы. Я их задаю системе, чему должны быть мои целевые показатели и с помощью каких индикаторов я буду отслеживать достижение этих целевых показателей. И учитывая то, что у нас есть общие цели более чем для 50% стран-членов, мы здесь добавили ряд общих целей. Например, базовые или выбросы в базовый год измерений, или смета по выбросам в базовый год, траектория, пиковое значение. Это вот то, что было добавлено недавно. И у вас есть интенсивность выбросов в базовый год, и два дополнительных поля есть. Это прочее, other quantitative, это прочее количественное, и other qualitative, это прочее качественное. Вот мы создали наш целевой показатель, видите, это таргет 1, сокращение выбросов по сравнению с базовым годом. И здесь нам нужно задать индикатор. У нас появляется плюс, и щелкнув по плюсу, у нас появился индикатор. Если нам нужен еще один индикатор, можем еще раз нажать плюс, у нас появится еще один индикатор. Щелкнув по этому индикатору, мы можем теперь указать информацию по тому, что из себя представляет индикатор. Здесь немножко отличается от предыдущих разделов. Отличается в том смысле, что мы здесь не идем по таблице, мы не идем от одной таблицы к следующей, мы здесь идем от каждого целевого показателя мы идем от каждого показателя, от одного показателя к следующему показателю. Поскольку эти показатели, индикаторы, они у нас появляются в нескольких таблицах, поэтому мы идем не по таблицам, а по индикаторам. У нас первое поле — это название индикатора. Да, я тут, у меня постоянные орфографические ошибки, ужас, но не обращайте внимания. Да, к счастью, у нас всегда есть возможность, потом всегда вернуться и исправить ошибки, допущенные на этапе ввода. Я, наверное, так и поступлю. Название индикатора — это выбросы в масштабе всей экономики. Потом у нас идет описание индикатора. И вот я могу здесь указать.
Данный индикатор является описанием, или здесь приводится описание индикатора. А вот здесь вот, так же, как и с целевым показателем, здесь указывается описание базового года, за какой год у нас берется индикатор в качестве базового, то есть у нас базовый год в данном случае выбросы за 2020 год. Если есть какие-то определения терминов, которые нужны, если есть какие-то определения терминов, которые нужны для того, чтобы понять, то, о чем говорится выше, здесь вы указываете определение терминов. Например, у меня указано economy-wide emissions, да, или то есть выбросы в масштабе всей экономики. Здесь можно целесообразно указать, здесь целесообразно будет указать, например, какой смысл мы вкладываем в понятие в масштабе всей экономики. Например, да, предположим, да, фраза в масштабе всей экономики не включает выбросы по сектору землепользования. Предположим, да. И если у нас были какие-то актуализации или изменения или перерасчеты по кадастрам парниковых газов, то здесь нужно будет их указать. И предположим, что у нас был перерасчет выбросов перерасчет выбросов парникового газа. И здесь мы можем указать, да, выбросы за 2020 год были перерасчитаны в национальном кадастровом документе за 2022 год. Потом есть следующее поле, это связь с ОНУФ. И здесь мы можем указать, да, для цели отслеживания целевого показателя по выбросам. Далее. Да, я забыл указать, да, чему у нас равно целевой показатель, да, чему равен наш таргет. Потому что у нас описание цель первичного уровня, да, или первичная цель, снижение выбросов парниковых газов на 20%, скажем, к 30 году в сравнении с базовым годом. И базовый год мы записываем как 20, здесь просто описываете, да, чему равен, или какой смысл вкладываете в ваш индикатор, то есть у вас целевой год получается в данном случае 30 год, а базовый год у вас 20 год. И да, то есть вам нужно задать данные по целевому году, по году базовому и целевому, и задать значение по уровню выбросов. Да, у нас есть, дадим значение по 2020 году и наше сокращение, и величина желаемого сокращения. То есть после того, как мы ввели эти данные, у нас есть, получается, как матрица отслеживания прогресса. И эта матрица позволяет нам отследить прогресс от даты составления наших ОНУФ. ОНУФ это у нас появились в 2021 году. Также здесь отражается дата нашего последнего кадастра парниковых газов. Это в 2022 году было произведено. И показывает то, как была проведена работа по достижению этой цели. Вот здесь я напишу, например, уровень, например, 99. И здесь уровень 95, да, предположим, да. И это матрица для отслеживания прогресса. И эта таблица, да, эта таблица, она будет продолжаться, вы будете заполнять до 30 года. И здесь, да, и здесь вы можете, да, но в зависимости от ваших ОНУФ, здесь вы можете указать ваши обычные выбросы. И также есть поле, если у вас есть какая-то дополнительная информация. Например, некоторые страны, у них может быть желание показать эту информацию не просто в абсолютном значении, а в относительном значении. То есть, например, здесь минус 1%, там, минус 5%. Ну, почему-то у нас система не принимает значение в минус, да, почему-то. Ну, она требует только значения положительного. Еще один баг, которым нужно будет разобраться, но тем не менее. Хорошо. И здесь может выглядеть все достаточно просто. Ну, и оно и есть. Это здесь просто
Но есть один нюанс. Если вы хотите сообщить, о своем участии в механизмах, в рыночных механизмах, то есть вот дополнительные требования в части документации, в части отчетности, которую вам нужно будет предоставить. И вот тогда, если вы указываете, что вы принимаете участие в дополнительных рыночных механизмах, у вас появляются дополнительные поля, которые нужно будет заполнить. И из-за этого у вас эта таблица вот вырастает, и вам нужно будет предоставить информацию по рыночным механизмам, о том, как вы принимаете участие в этих рыночных механизмах, и, соответственно, каждый год, за каждый отчитываемый год вам нужно будет эту информацию указать. То есть с помощью этого я отслеживаю свой прогресс. А еще один важный здесь момент– это уже достигнутый прогресс. Это повествовательное описание того, какую работу вы уже проделали для достижения целей, установленных вашим ОНУ. Например, да, можете указать, да, что за 2 года было снижены выбросы на 5%, и это соответствует необходимому темпу для достижения снижения в 20% к 30 году. Ну, как угодно, да, можете сформулировать, но это ваше описание того, какие результаты были вами достигнуты. Нет. Давайте еще добавим, например, количественное описание. И теперь мне система задаст еще дополнительные вопросы. И я могу выбрать целевой год, целевой период. И также уровень базового года или сам базовый год. Все эти, и вам просто нужно ввести эти данные, указать, что это относится к базовому году. И здесь вам нужно самим определить, какая информация здесь уместна для цели этого целевого показателя. Здесь, ну вот эту часть, она в нашей следующей версии, она становится проще и понятнее в использовании, но по сути вам нужно будет указать здесь те поля по целям, которые не имеют отношения к вам. Ну, и я не буду здесь углубляться, но это поле, где вы добавляете комментарий, добавляете информацию по тем целевым показателям, которые не вошли в число индикаторов, указанных выше. Кроме того, здесь также добавляете определение необходимых терминов. Если у вас используется категория, если у вас используется определение для категорий отличное от того, что предусмотрено в отчете. Предположим, да, сектор энергетики не включает там какой-то подсектор. Можете об этом указать. И если вам нужно указать информацию о том, что, например, в составе митигационных мер присутствует такая-то мера, и эта мера подразумевает следующее, то вы можете использовать это поле. И, вот, например, у вас есть такое понятие, да, как меры по диверсификации, необходимые для того, чтобы сохранить представление об эффективности принятых миграционных мер. То есть что вы здесь можете указать определение того, какой смысл складывать это понятие, и потом вы можете, вот это просто таблица Трена, очень длинная, объемная таблица, там очень много объяснений, полей, где для заполнения я не буду туда лишний раз лезть, но здесь можно добавить либо описание, либо же просто дать ссылку на соответствующий раздел вашего ОНУФ. Последние две вещи, которые я вам хотел показать, они касаются прогнозов. Поскольку мы с вами обсуждаем целевые показатели и прогнозы, здесь вы можете задать уже прогнозное значение по вашим индикаторам. И вот я выбираю, например, я уже задал, да, сектор Economy Wide Emissions, это выбросы в масштабе всей экономики. Я могу здесь теперь уже добавить значение о том, к чему, по моим прогнозам, будет равно значение этого индикатора в будущем. И тогда вот эти введенные данные, на основе введенных данных будет сформирована таблица и график. И здесь
необходимо отметить, что вот эти прогнозы, они не будут использоваться для оценки эффективной, для оценки того, как хорошо или как эффективно вы достигаете свои результаты. Это просто ваши прогнозы для оценки того, насколько хорошо вы фактически достигаете своей цели, будут использоваться данные о ваших фактически достигнутых результатах. Последняя часть, которую я вам хотел показать, это допущения и основные допущения параметра. Здесь большая номенклатура параметров. Да? Например, ВВП, это просто ВВП, демографический рост. Можете выбрать сколько индикаторов, сколько посчитаете уместным, и они здесь у нас появятся. Да? Можно здесь задать единицу измерения. ВВП в сумма, да, в Кыргызстане измеряется, да, вот дадим единицу измерения суммы для ВВП, численность населения у нас измеряется в миллионах, количество домохозяйств тоже в миллионах измеряется. И вот эти данные вот эти данные вставляете здесь, в соответствующие поля, и вы можете скопировать и вставить из Excel копировать и ставить из Excel таблицы, потому что, скорее всего, эти данные, которые вы будете вставлять по прогнозам, они ведь не с чистого листа возьмутся, они возьмутся из Excel таблицы. И по большому счету, эту форму вы будете не с нуля заполнять, да, а просто копировать и вставлять данные из уже существующих у вас таблиц с прогнозами. И есть еще два компонента, которые я хотел показать. Это две остальные вкладки. Первый из этих двух вкладок – это reporting table с таблицей отчетности. В отличие от парникового, у нас здесь всего 14 таблиц. Вы можете выбрать те таблицы, которые вы хотите сгенерировать, или можно сгенерировать все таблицы. Потом у вас в системе нет возможности сгенерировать архив, потому что все это и так одним файлом генерируется. И это то, что будет представлено вот как файл CTF. И вы здесь в индивидуальной таблице здесь будут и сводные. И вот здесь еще не полностью они заполнены. Ну, наверное, еще потом детали будут добавлены. И здесь вы увидите вот это таблица 4, где я отслеживаю прогресса, потому что у меня несколько множественно целевых задач, я ставлю цели для себя, для того, чтобы принимать решения, и здесь по MPG, и вот вся эта информация, таблица прогнозов, это прогноз моих показателей или индикаторов и мои ключевые предположения. И это вот таким образом собирается и получается таблица по отчетности. И последнее, но то, что важно, я хотела бы показать версии, это ОФО, это вот и все версии, которые я подготовил. Здесь фильтр у меня по годам, и вот наверху это вот мой будет последний, вот год, который я заполняю, и ключевые направления. Здесь у меня версии, если необходимо, и добавляю. Но что это как бы механизм дает мне возможность сделать копии и использует как приложение один. И что очень важно, что здесь вы можете определять версии. Я могу здесь установки делать по-разному. И в самом начале я это могу сделать. Я могу менять на 25-й год, другой год здесь указывать. Вот. Да, и дает мне время, я могу сделать, измены в файле, ну, я думаю, здесь это нормально. Представьте, если я буду изменять что-то в другом направлении, я просто буду удалять данные, и вот лог-файл мне дает подсказку. Если вы хотите что-то сделать там определенно, вы должны удалить предыдущие. Я вперед иду, дальше. Если мы посмотрим на наши прогнозы, и здесь мы видим изменения.
И очень важно помнить, что вот эти установки можно менять в будущем, да, и это вот не старая система, и я также должен показать вам вот что-то перед тем, как я покажу, если у вас вопросы. Можно? У меня есть такой уточняющий вопрос касательно полиси и мер, да, мер политики и так далее. Там нет ограничений, да, в количестве добавлений, потому что у разных стран есть своя дезагрегация, то есть есть укрепленные меры, да, есть более детализированные. Вот. Excuse me. Um, So there's no limit on the number Нету of ограничения по policies and measures, and we've количеству designed вот мер, которые around мы вот the разрабатываем. limits or to make sure that we could handle Просто the надо быть уверенными, maximum что that мы we're getting now in the максимально developed country party вот мы reporting. напишем максимум этих мер, And so чтобы они были it's been tested реализованы. with 400 И вот, policies and конечно, measures, so there's когда, например, no limit to 400 that. мер политик можно написать, We но are, for the реально ли June можно release, there will be a осуществить? tool that will И let вот, you конечно, в import a single июле у Excel нас file with all the будет policies инструмент, in it где вот в for parties that Excel-файле have more будут все than the указаны number меры that you'd want to create политики, manually вот, here, которые вы which можете would probably be in the создавать range of вот 20 maybe. вручную, вот, и, может быть, And so for parties that have 50 or 100 or 20. И для hundreds, сторон, например, that у import которых tool will let 50 или you do it сотни all in Excel first различных мер, and then bring it in. вот важно для них вначале в Excel это все So I hope включить, that а answers the потом question. уже использовать. Я думаю, что я смог ответить на ваш And I think вопрос. just in terms of estimating emissions, И что касается just расчетов from выбросов, experience, one thing that вот parties will из do is, опыта, когда because стороны certainly it can be very занимаются difficult расчетом выбросов, to и, estimate the конечно, это emissions reductions сложно impact of a single рассчитать policy. выбросы, сокращения For и some, it can be воздействие very от easy, but единой others, it's политики. extremely Для difficult. некоторых, может быть, And это so what a lot of легко, а parties для do is некоторых they это will, сложно. И in многие particular because стороны they're что overlapping делают? effects, right? So if you have Особенно, a когда вот есть эффект tariff on дублирования, vehicles that's based нахлёста. on Вот, например, когда мы efficiency, говорим fuel о economy, транспорте, and you вот, also и также have экономике, a топливной tax отрасли, or вот, another policy и, например, какие политики that направлены impacts на что, vehicles. и какое How do you figure out воздействие which one of those оказывают на caused the транспортное change, right? средство, и как вы So what a lot of определите, parties will do is they какие will затраты bundle up меняются, вот, some of their measures изменения. into a higher level one that's И easier to некоторые, analyze, например, and they'll страны, create an они additional группируют policy или that says создают дополнительную политику. the bundle of these 5 policies together, only for the Да, purpose of и вот estimating the impacts. группируют And so when you эти do that, политику и меры на высоком so уровне. rather И than вот reporting главное, чтобы an их можно estimated было impact here for реализовать. the И individual ones, you put когда IE, рассчитывают which means included воздействие elsewhere. индивидуально АИ, And then они ideally you также put a footnote on включаются в here and определенное say место. И which one that's included in. So I think that's a вы должны much указать, какой из них easier включен. И way, especially for это parties that are намного getting started on doing легче estimates, to be путь, able to когда provide at стороны least some начинают estimates of the сами estimated уже impacts of their давать policies. расчеты, вначале And sort проводить of we've tried расчеты, to а build потом the давать tool по той или иной to give you the политике и flexibility to allow пытаться that. создать такой So I guess that's my инструмент very long специально, answer of чтобы saying there's a way давал to put a больше policy in here that's not гибкости. actually a policy, but Вот, it's a group и потому of что multiple можно здесь policies, записать and it can политику, be a но very это на самом деле efficient не way политика, to это do that. группа политики, и вот группа, например, политики или мер, и Дорогие которые необходимо участники, есть ли реализовывать. еще вопросы?